Нашего сезона ну, нашего... Здравствуй, Need for Speed! Русик, вообще-то андеграунд. Да какая к черту разница? Русик! я? Зрителям пахнет. Русик, что происходит? Юля. Юленька. Эй, Руслан, вообще-то это моя девушка. Офигенная! Русик, может быть, хватит врубать актера? Я, между прочим, нахожусь на сцене театра. Андреа, Русик, какой театр? Все, слушай, не мешай мне. Вы какая-то бездарная команда. Вы вообще ничего не можете. Один, один есть нормальный человек на этой сцене. Я. Вот. Вышел начале! Сказал свои слова. И держит паузу. Русик. Чих -чих. Русик, может быть, мы начнем? Может быть. А может и не быть. Вот в чем вопрос, понимаете. Команда, команда. Друзья, представьте у диспетчера автовокзала хорошее настроение. Уважаемые пассажиры от третьего перуна отправляется поезд номер 385. Поехали! Поехали! Конец рабочего дня на программе Жди меня! Здравствуйте. Меня зовут Татьяна. Я потеряла... Стоп, стоп, стоп. Опять 25. Наша Таня громко плачет, потеряла кого-то из родственников. Слушайте, Татьяна, кого вы потеряли? Я потеряла сына, Сереженьку. Сколько лет ему было? 30. И я очень переживаю за него, но вдруг с ним что-то случилось. Татьяна, ваш сын жил с вами до 30 лет. Это хорошо, что с ним что-то случилось. Ну вы же его найдете, правда? Ну мне сделать совсем нечего. Мне мэр заявил, что запонки потерял, мы все на ушах стоим. Сейчас я все брошу, пойду искать вашего сына. Ну найдите его, пожалуйста. Ну пожалуйста, ну найдите его, ну пожалуйста. Все, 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 хорошо, хорошо. Сейчас. Алло, примите заказ. Потерялся 30-летний Сережа. Нашли уже. Уже двоих. Завтра приходите, всех посмотрите. Это могло случиться с каждым случаем в автобусе. Сколько сейчас? Без пятнадцати восемь. Чего? Без пятнадцати чего еще раз? Восемь. Восемь. Чего? Спасибо. Меня жена из дома выгнала. Сочувствую. Говорит, я много пью. Может, что она мне изменяет. Может, вы действительно много пьете? Дай сок. На, отстань. Все, с получки отдам. Мы же не знакомы. Я найду тебя. Слово офицера. Дорогие друзья, что хотелось бы сказать. Сегодня одна четвертая финала и будет очень грустно. Если... Стой! Что ты делаешь? Как? Как ты показываешь грусть? Смотри на меня. Уважаемые члены жюри. грустно! Если мы не дойдем до полуфинала! Уважаемая жюри, ну вот видите, как легко обидеть актера. Давайте не будем обижать актера. Возьмите нас в полуфинал. Вот сейчас, сейчас хорошо подала. Мадонна, Мадонна,